Вирус ушел, температура спала, анализы в норме, а вы продолжаете кашлять вторую, третью, а иногда и четвертую неделю. Вы покупаете в аптеке один сироп за другим, начинаете пить антибиотики на всякий случай, но кашель только усиливается, становясь сухим, изнуряющим и мешающим спать. Знакомо? Я врач с 40-летним стажем. И за годы работы я понял, поствирусный кашель – это одна из самых частых причин, по которой люди после 60 лет доводят себя до осложнений не болезнью, а неправильным лечением. Вы думаете, что в легких засела зараза, но на самом деле в 90% случаев причина кроется в совершенно других механизмах. После 60 лет слизистая оболочка ваших дыхательных путей восстанавливается в 2 раза медленнее, чем в молодости. И то, что вы принимаете за болезнь, часто является лишь криком о помощи поврежденных бронхов. Сегодня мы проведем глубокий разбор. Почему кашель застревает, как отличить обычный поствирусный хвост от начинающейся пневмонии и почему 7-й пункт в нашем списке – это главная причина, по которой кашель не проходит месяцами именно у пожилых людей. В конце я дам вам четкий протокол восстановления слизистой без химии и тяжелой артиллерии, чтобы вы могли снова дышать полной грудью и не бояться каждого вздоха. Давайте разберемся, что такое кашель с точки зрения доказательной медицины. Это защитный рефлекс. В ваших бронхах есть кашлевые рецепторы. Это как датчики дыма в здании. Когда вирус попадает в организм, он разрушает верхний слой защитного эпителия. Представьте себе стену, с которой содрали штукатурку, и теперь все нервные окончания оголены. В норме они прикрыты слизью и клетками, но после ОРВИ они остаются беззащитными. Теперь любой раздражитель, холодный воздух, резкий запах или просто глубокий вдох вызывает бурную реакцию. Датчик срабатывает на пустом месте. После 60 лет к этому добавляется физиологический фактор – снижение активности мерцательного эпителия. Это микроскопические реснички, которые выметают мусор из бронхов вверх. С возрастом их движение замедляется. В итоге слизь, даже если ее мало, застаивается, густеет и постоянно раздражает те самые оголенные рецепторы. Это и есть порочный круг. Вы кашляете, потому что рецепторы раздражены, а кашель еще больше травмирует слизистую. Самая частая причина кашля, который не проходит, это не бронхи, это ваш нос. После вируса слизистая носоглотки остается воспаленной. Слизь медленно стекает по задней стенке горла прямо на голосовые связки и кашлевые рецепторы. Вы кашляете, особенно по утрам или когда ложитесь, не потому что больны легкие, а потому что нос течет внутрь. Гиперреактивность бронхов. Это состояние, когда бронхи после вируса ведут себя как легкая астма. Они сужаются от любого стресса. Если вы после болезни сразу бежите по делам на холодный воздух, вы провоцируете спазм. Доказательные исследования, например, в European Respiratory Journal, подтверждают, что этот эффект может длиться до 8 недель. Сердечный кашель, скрытая маска. Это критический момент для тех, кому за 60. Вирусная инфекция дает огромную нагрузку на сердце. Если сердце не справляется с перекачкой крови, возникает застой в малом круге кровообращения. Кровь подпирает легкие и возникает кашель. Люди лечат бронхит, а на самом деле им нужна поддержка сердца. История пациента. Мужчина, 70 лет. Месяц кашля после гриппа. Пил 3 курса антибиотиков. На приеме я заметил легкую одышку и отеки на лодыжках. Сделали ЭКГ и УЗИ сердца, левожелудочковая недостаточность. Как только добавили препараты для сердца, кашель ушел за 3 дня. Он лечил не то. Лекарственный фактор. Ингибиторы АПФ. Миллионы людей принимают таблетки от давления – энолаприл, лизинаприл и другие. Один из побочных эффектов этих лекарств – это сухой кашель. Но часто он проявляется не сразу, а именно после ОРВИ, когда слизистая уже повреждена. Вирус становится триггером, который запускает побочный эффект таблеток. ГЕРБ – кашель из желудка. После болезни мы часто пьем много таблеток, чая с лимоном и кислых морсов.
Это раздражает желудок. Кислота из желудка ночью забрасывается в пищевод и микроскопическими каплями попадает в дыхательные пути. Вы лечите легкие, а лечить нужно желудок. Обезвоживание слизистых. После 60 лет чувство жажды притупляется. Если во время болезни вы потели, а после мало пили, ваша мокрота превращается в клей. Реснички эпителия не могут ее сдвинуть. Организм пытается выкашлять этот клей, но безуспешно. Психосоматический или привычный кашель. Это важный пункт. Долгая болезнь формирует в мозгу доминанту. Кашлевой центр привыкает быть возбужденным. Человек начинает кашлять просто от того, что подумал о кашле. Как понять, что хвост стал опасным? После 60 лет пневмония часто протекает без температуры. Это доказанный клинический факт. Срочно к врачу, если кашель изменил характер, был сухим, стал влажным с гнойной мокротой. Появилась боль в боку при глубоком вдохе. Одышка при обычной ходьбе по квартире. Самое главное – повторное поднятие температуры после периода благополучия. Это классический признак бактериального осложнения. Что делать, чтобы кашель ушел? Мы не будем использовать подавляющие кашель средства, они опасны накоплением слизи. Нам нужно заштукатурить слизистую. 3 золотых правила. Первое. Увлажнение воздуха. Если в комнате влажность ниже 40%, а зимой в квартирах именно так, кашель не пройдет никогда. Поставьте увлажнитель или хотя бы мокрое полотенце на батарею. Слизистая должна отмокнуть. Второе. Щелочное питье. Теплая минеральная вода без газа или молоко с каплей соды. Щелочь делает мокроту менее вязкой. Это доказанный метод разжижения секрета без лишней химии. Третье. Дыхание через нос. Нос – это естественный фильтр и обогреватель. Если вы дышите ртом, вы подаете холодный грязный воздух прямо на оголенные нервы бронхов. Безопасная альтернатива антибиотикам. Если нет температуры, делайте упор на позиционный дренаж. Полежите 10 минут на вату, свесив грудную клетку с края батареи. Гравитация поможет мокроте выйти самой. Помните, кашель после вируса – это не всегда враг, это процесс очистки. Но если он затянулся, не занимайтесь самолечением сиропами из рекламы. Ищите причину – сердце, желудок или сухой воздух. Поделитесь этим видео с теми, кто уже месяц не может избавиться от хрипа. Возможно, именно этот разбор спасет чье-то сердце от лишней нагрузки антибиотиками. С вами был ваш доктор. Берегите свои легкие и дышите осознанно. До встречи в следующем видео, где мы разберем, почему болят суставы именно в дождливую погоду.